В областном центре механик погиб при ремонте бетономешалки. Инцидент произошел на одной из производственных баз Южно-Сахалинска. По предварительной информации, на голову 57-летнего рабочего упал задний мост автомобиля. От полученной травмы мужчина скончался на месте происшествия. В Следственном комитете области инициировали доследственную проверку. Правоохранители устанавливают все обстоятельства произошедшего. Также им предстоит оценить действия ответственных за соблюдение техники безопасности на предприятии.